Потоп в Москве. Вот он, потопчик. Катера двигаются вперед. Жалко, что видно, конечно, мою руку. Ну ладно, в следующий раз держал чуть ли думаю, так, здесь не очень интересно. Здесь не очень интересно. Сейчас будем смотреть, где потопы. Там будет интересно. Только что в районе ехал, там было ужасно просто. Включу, когда будет что-то.